Добрый день! Мы начинаем нашу распаковку для проекта «Игры и игрушки». И сегодня у меня в руках вот такие вот рамки-вкладыши от торговой марки Oxfa. Тема вкладышей «Перелетные птицы». Хороший развивающий материал по этой теме. Сейчас мы откроем его и посмотрим подробно. В принципе, действительно прекрасно подойдет для занятия по изучению птиц. Здесь у нас дрозд. Сначала вставляется сама рамка, потом птица, скворец, вот так вот сначала предварительно надо выломать всех птичек, ласточка, утка и большая самая деталь — журавль. В принципе, рамки многофункциональные, можно показывать детям и пользоваться как наглядным материалом этими деталями. Они могут отгадывать какие-то загадки и вставлять в нужные промежутки нужных птиц по описанию. Вот так вот этот материал работает. Здесь довольно большая брошюра, которая рассказывает о каждой птице. Довольно подробно, очень много. И есть даже задание в игре, а в конце у нас есть загадки. Так что, в общем, прекрасное, полноценное развивающее задание по этим рамкам можно сделать. И ребенок никогда не ошибется уже в названии наших перелетных птиц и их внешнем виде.